Лев Николаевич Гумилев – выдающийся русский историк, открытия, труды которого высоко ценимы во всем мире. Сын замечательных поэтов Анны Ахматовой и Николая Гумилева, он одарен и блестящим литературным талантом, что видно и в его научных работах. Но есть у него и художественные произведения. «Волшебные папиросы», которые мы предлагаем вашему вниманию, это сцены в стихах. Они сочинены были Львом Николаевичем в Норильском лагере в 1942 году. Тогда он не имел возможности перенести пьесу на бумагу, и долгие годы она хранилась лишь в памяти автора. Когда мерещится чугунная ограда и пробегающих трамваев огоньки, и запах листьев из ночного сада, и темный блеск встревоженной реки, и теплое осеннее ненастье на мостовой среди искристых камней, мне кажется, что нет иного счастья, чем помнить город юности моей. Мне кажется, нет, я уверен в этом, что тщетны грани верст и грани лет, что улица, увенчанная светом, рождает мой давнишний силуэт, что тень моя видна на серых зданиях, мой след блестит на искристых камнях, как город жив в моих воспоминаниях, так тень моя жива в его тенях. Русский музей. Галерея, выходящая на Михайловский сад. Художник за мольбертом копирует картину Павла Филонова «Пир королей». Входят критик и политик. Вам нравится? Нет, ни минуты. Не держится черная краска. Фигуры нелепо согнуты. А тема? Какая-то сказка. Картина – продукт загнивания навеки отжившего мира. Лишь в этом идея создания такого заумного пира. А кто этот странный художник? Мне кажется, он ненормальный. Да иначе разве возможно? Печально, коллеги, печально. А прежде мы, кажется, были как будто немного знакомы. Но вы обо всем позабыли. Но кто вы? И знаете ли, кто мы? Вы модный, прославленный критик, невежда, нахал и безбожник. Вы совесть забывший политик. А я сумасшедший художник. Года уплывают бесследнее, чем никнут осенние травы. Все реже мы служим обедни владыки полночной державы. Но страшные близятся сроки, и искрится грани кристалла. Уж близкое стало далеким, печальным веселое стало. А если придет соблазнитель,
А если попросит отчета? Курите, коллеги, курите. Беседа не вяжется что-то. Вы бредите. Нет, ни минут. Ну, кто вы? Продукт загнивания. Курите, чтобы наши минуты в бесцельном не шли припиранье. Критик и политик, закурив, превращаются в средневековых монахов в капюшонах и масках. Вы помните давние годы? Вы помните смертные клятвы? Вы помните дивную милость владыки земли сатаны? А чем вы ему заплатили? Какие вы сеяли зерна? Какая ботва уродилась на пажитях вашей страны? Я сеял везде заблуждение, безвольную ненависть сеял. Я сеял презрение к сединам, я сеял неверие в себя. И пажити густо покрылись взращенными мной сорняками. Я рад ожидать господина, дрожа, трепеща и любя. Я сеял жестокие пытки, я сеял кровавые казни, но сделался лучшим посевом безмолвие, рождающий страх. Безмолвны на стогнах мужчины, безмолвны торговки на рынке, безмолвные юноши к девам приходят с боязнью в очах. Так будьте готовы к отчету. Сегодня же ждите прихода, лишь только на небе погаснет, чтоб сгинуть навеки заря. Раскроются черные соты, разверзнутся черные своды. Но помните, сказки да басни уже не насытят царя. Жестом руки художник отправляет критика и политика в картину Филонова. Они проходят сквозь полотно и становятся фигурами среди прочих. Художник возвращается за мольберт и кладет пачку папирос на лоток для кисти. Входит очарованный принц. Какой закат! Жестокой желтизной наполнен он и нежной краснотою. С каемки неба, пахнущей весной, стекает он широкою струёю. Морозное стекло опалено
оранжево-багряными лучами. Но кажется, что в комнате темно. И кажется, что будто за плечами стоит и смотрит кто-то. Я один. Один. В пустых миражах этих комнат. Здесь только солнцем залитых картин, бегущие в пространство горизонты. Откуда же приносит эту мглу, которая везде переклубилась? Вот, странная картина притаилась, почти невидная в пустом углу. Пир королей. Какой-то мрачный праздник таких людей, каких не может быть. Мне нравится, но странно, что боязни внезапной я не в силах подавить. Входит Золушка, студентка. Здравствуйте. Я рад сегодня встрече. Как нужен был мне отблеск ваших глаз. Картина эта мне сдавила плечи, как страшный сон, давящий в полночь нас. Зачем бояться снов? Средневековьем пренебрегать мы больше не должны. Оно прижалось к нашим изголовьям. Не нам оно, а мы ему нужны. В гудках авто, в громадах серых зданий и блеске электрических огней не слышно нам старинных заклинаний, не видно оживающих камней. А между тем, как прежде правит смертью и тусклой жизнью только пустота, над крышами домов кружатся черти, и ведьма гладит черного кота. Под сердцем наших дев гнездятся жабы, в трамваях наших бродят упыри, но мы не знаем, где свершают шабаш и чьею кровью кропят алтари. В умении сказать вам не откажешь. Но слишком часто думается мне, что жизнь чужда вам, что повсюду, даже со мною, вы не в яве, а во сне. Как океан объемлет шар земной, земная жизнь кругом объята с нами. Жестокий сон, господствуя над нами, совершает ход тяжелый свой. И в целом мире нет другой страны, где правил он такой рукой железной. И мы плывем пылающую бездной, со всех сторон окружены. Но кто же мы среди этой сказки странной? Вы, Золушка, забывшая о том, что можно быть счастливой и желанной, что жизнь пуста и темен отчий дом. Нет, улица страшнее. Вы слыхали про сон или миф? Ведь верить в сны нельзя. Автомобиль без фар пронзает дали и тонет в них, прохожих увозя. А там их ждут немые переходы, остатки яств в сиянии огней и кровь на скатерти, на стульях и на сводах.
там шли пиры, вот этого страшней. Но я не верю в эти уверенья. Ни в шабашей, ни в ведьм, ни в упырей. Я в живописи, музыке и пенье ищу мои счастливые мгновенья. Вот тот пейзаж достойнее восхищения, чем этот пир чудовищных царей. Принц пытается обнять Золушку. Что с вами? Мы совсем одни. Допустим. Минуты убегают в пустоту. Их не вернуть для радости и грусти, как не вернуть забытую мечту. Но мне пора идти. А где мы снова увидимся? Сегодня я пойду пешком. Так в Александровском саду... Ну хорошо, держите слово. Ее шагов еще не замер звук, а я готов уж бредить новой встречей. Мне нравятся изгибы тонких рук и детские приподнятые плечи, и огонек, забрезживший в очах при мысли о назначенном свидании. И даже в вразумительных речах хоть смысла нет, но есть очарование. Из-за мольберта выходит художник. Случайно я подслушал разговор ваш с девушкой и рад чрезвычайно. Не сетуйте. К чему теперь укор? К тому же все удачное случайно. Пример. Картина эта. Темнота родила эти странные фигуры. Но подойдите ближе. И есть черта, граница между ними и натурой. Туда, где торжествует полумрак, в тот дивный мир, блаженный и обманный, теперь легко и просто сделать шаг. Вам кажется, быть может, это странным? Ведь вы еще земного волшебства и чар старинных сил не узнали. У них свои бесспорные права, хотя на них наброшены вуали. Вы тайну позабытую открыть теперь с моей помощью могли бы. Решайте же. Угодно закурить? Так вы колдун? Я не хочу, спасибо. Решайте же. Унылый мир земной страшнее и злее дебри полутени. Там лег закат последней желтизной на храма оскверненного ступени. Вечерняя святая тишина скрипучим гулом радио разъята, и мудрая старинная стена оскорблена пощечиной плаката. Но там заря, и там на берегу Невы она блестит на крышах, окнах, на сером камне, розовом снегу. Там воздух весь в светящихся волокнах, и там тепло. Здесь холоднее льда. Хотя, сказать по правде, интересно. Остановитесь. Вам не все известно. Внимательно вглядитесь вот сюда.
Художник подталкивает принца к картине, где фигуры начинают двигаться и освобождают принцу место на скамье. Входит Ванька Свист. Сюда не заглянет легавый. В музеях не ищут воров. Ну что же, не вредно похавать культуры больших фраеров. Мало картин, а без толка. Плюю я на эти дела. У Маньки в Ростове наколка в натуре красивше была. Свист видит папиросы на мольберте, высыпает их из коробки в карман, а коробку кладет сверху. Взглядывает на художника. Там, на пире, между королями принца нет. Принц опутан дольными сетями вот уж 20 лет. Вас давно забытый не гложет, мил наземный смрад. Средство есть одно. Лишь синий дым поможет вам уйти назад. Папиросы лежат на мольберте. Жалко мне их, но вам подарю. Не хочу я, но как перед смертью, не хотя, закурю. Но где они? Я сам в своем уме ли? Их кто-то взял? Постой! Давай сюда. Чего? Раз сами потерять умели, не приставайте к людям никогда. Постой! Встань! Назад! Нет, сам ты сволочь. Сюда, мой принц! И он в руках у нас! Что? Самосуд? На помощь! Эй, на помощь! Стой! Ай, нет! А где? Сейчас! Сейчас! Свист бросает художнику пустую коробку и, выбив стекло, выпрыгивает в окно. Художник открывает коробку. Подлец солгал! На помощь мглой ветер! Вылетает в разбитое окно, преследуя Свиста. Принц замер у мольберта. Я брежу, сплю или не в своем уме. Хоть гнусное совершается на свете, но худшее рождается во тьме.
Критик и политик, преображенные в капеллана и канцлера, идут по аллее в Александровском саду. Вечер. Настало время прихода. Плывет, как туча, невзгода. Ну, разве мы плохо платим долги? Но разве не слышишь ты в небе шаги? Сегодня он голоден будет. Ну, может быть, девочка... Нет, не она. Что толку в девичьем блуде? Неясно ли пишет здесь луна о новой его причуде? Он хочет жертвы. И если нет, сегодня мы будем держать ответ. Тогда подготовим ему прием. А где мы ягненка ему найдем? Разве мало учились мы у сизой звезды, у багровой тьмы? Такую приманку мы бросим тут, что сильный забудет о силе своей, что слабый своих не сочтет минут. А если он прикажет, убей. Тогда возьмем и просто убьем. Но думать и медлить поздно. Начнем. Политик и критик волшебным жезлом рассекают сугроб и прячутся. Оттуда выходит Снегурочка и садится на садовую скамью. В аллее появляется Золушка. Подружка! Но мы не знакомы. Знакомого в полночи нет. Такой, как сегодня Истомы, здесь не было 1000 лет. Снежинок, крутящихся нега, такой никогда не была. Вы сами как будто из снега. А вы, как кусочек тепла, в следу вашем тонком и узком сквозь снег проступает вода. Но Золушкой сказки французской не станете вы никогда. Пойдемте со мною. За белой вуалью увидите вы, как тает прозрачное тело, крутясь посреди синевы. Нам нужно немного, мгновенье из мира нас выбросит вон. Мы дочери сна и стремленья, полюбим стремленье и сон. И там, где сливаются вместе соблазны, грехи и тела, он рад будет новой невесте, владыка прекрасного зла. В бездумном счастливом недуге бесчисленных грез сатаны мы станем подобием вьюги в лучах сумасшедшей луны.
шабаш лишь странная сказка. Она бесконечно близка. Вступите в нее без опаски. Появляется Ванька Свист с незажженной папиросой во рту. Нет ли у вас огонька? И что вы скучаете, девочки, тут? Тут холодно, сыро, темно. Пойдемте-ка лучше со мною в кино. Что было со мною? С ума ли я сошла? За той или за этой? Была не была, за этой. Пальтишко получше. Какой непредвиденный случай. Снегурочка сливается с сугробом. Ну где она? Нету. Сугроб и сугроб. Она оборвалась вчистую. Так я фраернулся, 3 матери в гроб. Ну, может быть, ту зафалую. Свист убегает за Золушкой. Возвращаются критик и политик. Плотвичка сорвала с крючка. А полночь близка. И близок, быть может, последний расчет. Спокойно. Половим еще. Извлекают из сугроба Снегурочку и прячутся. Идет очарованный принц. Сегодня нечаянно странный и вечер, и воздух, и мгла. Такой бесстыдно обманной луна никогда не была. Привычной дорогой моею идти почему-то боюсь. Она ли-то, верить не смею. Собой ли я сам остаюсь? Как будто я встал у порога, и что-то грозит впереди, и смутная в сердце тревога мне шепчет: вернись, не ходи. За снегом сливаются лица прохожих и лица огней. Мне кажется, бредит столица жестокой опалой своей. Мне кажется, ветер и вечер, и лунные блики в бреду. Я словно нечаянной встречи или страшной опасности жду. Но нет мне теперь возвращения. Иль завтра, средь скучного дня, я вспомню в тоске и смущении про страх, победивший меня. Присядьте. Зачем? Неужели вы ищете цели, когда и снег этот выпал без цели? Он тает, без цели вода струится, она замерзает, чтобы утром растаять опять. И люди без цели мечтают, чтоб завтра о новом мечтать. Но я не мечтаю. Сегодня мечтает лишь белая мгла. Она, добровольная сводня, с тобой нас сегодня свела. Смотри, опустилась за нами из хлопьев густых пелена. Смотри, наверху с облаками в пятнашке играет луна. Но тесно ей в облачной клетке, и свет ее слаб и уныл. Смотри, как качаются ветки, как будто лишаются сил. Но тень их на снежной странице о нас написала, о нас. Каким он нам завтра приснится,
таинственный призрачный час. Мне приснится сад во мраке спрятанный, огоньки трамваев вдалеке, искры снега мокрые и смятые, гаснущие на твоей щеке. Кажется, что блещут наши лица в этой рамке белой пустоты. Пусть мне солнце больше не приснится, пусть мне снятся мокрый снег и ты. Что сегодня станет запрещенным, если тает даже темнота? Если лунный блик в нее влюбленный, с ней под тенью каждого куста? Мы с тобой, как лунный отблеск с тенью, слитые, подвластны одному, потерявшему предел хотенью, твоему и моему. Тсс! Сюда идут. Иди за мною. Дом мой близок, и сегодня там, под с ума сошедшую луною, до утра не помешают нам. Что со мною? Эта пляска снега ослепляет, манит и зовет, а за нею глаз, тоска и нега, опьяняющий, душистый рот и неистовое иступление света торжествующей луны. Все мои тревоги и сомнения — только сны, обманчивые сны. Принц уходит со Снегурочкой. Входят критик и политик. Ягненок готов, удача нам! Пойдем за ним по свежим следам. Успеем ли только? Пора! Она растает не позже утра. Смотри, там тень мелькнула сейчас. Теней бояться стыдно нам. Вбегает свист с горящей папиросой во рту. А ну-ка, дядя, снимай пальто! На помощь к вам не придет никто! Давайте пальто сюда! Но я председатель! А мне плевать! Снимай пальто или буду стрелять! Не стану цацкаться с вами, гниль! Спасайтесь! Черный автомобиль! Сюда, ко мне. Смогу ли остановиться и изменить чарующей красе? Я привела. Знакомые все лица. И вы, мой принц. Тогда собрались все. Я рад вас видеть. Мой послушный ветер устал вас гнать по берегу Невы. Я рад тому, что ни за что на свете назад ни шагу не шагнете вы. Я рад вас звать на мой веселый праздник в честь бога тьмы и духов полумглы. Я рад, что дрожь неведомой боязни кует вам ноги, словно кандалы.
что мы тянуть сегодня будем жребий, и чья к нему притронется рука, того навеки в этом мутном небе начнут терзать пустые облака. Нам стол накрыт, шипит вино в стаканах, и станет нынче кровь пьяней вина, и станет кровью ночь пьяна, а мы вином и ночью пьяны. Принц и Золушка стоят на дорожке. Критик и политик прячутся за скамейку. Свист залезает на дерево. Мне страшно. Куда мы попали? Здорово. Мы подсошли. Быть может, спасемся? Едва ли. Идите же, дети земли! Идите. Идите, вы сами. Оставьте! Не троньте меня! Сильнее полночное пламя очей голубого огня. Золушка входит в автомобиль. Позвольте остаться снаружи. Позвольте вернуться назад. Молчите. Полуночный ужас родил ваш беспомощный яд, но требует вас повелитель. Критик и политик входят в автомобиль. Может, меня не возьмет. О, принц мой, немедля войдите, шагните спокойно вперед. Принц входит в автомобиль. А жулик мой, доблестный бабник. Отстань! Отстань! Не пойду никуда! Увидим. Не с места. Ослабни, повисни и падай туда. Отстань! Не пойду никуда! Свистов вбрасывает в машину. Да, спички, коллеги, возьмите, чтоб скучно вам не было там. Мои папиросы курите и сами, и подчуйте дам. Над этой столицей опальной недаром смеется луна. Недаром здесь бродит печальный и алчущий дух сатана. Я вырвал тела их и лица из рамки дворцов и огней. Сегодня оплачет столица утрату своих сыновей. О, полночь, владычица мертвых, сводящая смертных с ума, мы рады порадовать жертвой тебя, первозданная тьма.
Картина Филонова «Пир королей». Все за столом внутри картины. Во главе стола художник. Надеюсь, вам понравился обед. Прибор столовый, кажется, опрятен. Вот чаша из серебряных монет. Их 30 заработал мой приятель. Хотя прошло почти 2000 лет, они еще не потеряли цену. И боги подвергаются обмену на серебро. Скажите нет? А вот смотрите, простенький узор, пришитый неумело и неловко. Награды за деньги и позор в те времена была веревка. Ведь это же дикость, это вздор. Он был бы первым ныне с нами, а в те года погиб как вор. И я веревку взял на память. А дерево, которое тогда держало холодеющее тело, от ужаса листами шелестело и шелестит с тех пор всегда. Его спилил я, и скамья прекрасная стоит под вами. Но, может быть, наскучил я безделками да пустяками. Вверху луна бежит неудержимо. Внизу бежит подземная вода. Уходят вдаль года. Года проходят мимо, и часто мнится навсегда. На бурых туч встревоженные пятна и серый огонь подземных родников зовут на землю вновь. Зовут сюда, обратно, мечты давно в земле зарытых стариков. Утраченные дни сильнее поколений. Детей не упасут от пращуров отцы. Истоки ваших чувств, восторгов и стремлений хранят в глухих гробах седые мертвецы. Досель вся ваша жизнь служила для ответа вопросу грешника, скорбящего в гробу. В чем его вопрос? Я знать мою судьбу. Давно хочу. А кто же жмурик этот? Он не был ни злым, ни суровым. Он был одиноким всегда. Но плещется снежным покровом над вами его борода. Вы лживым опутаны словом. Понять его вам не дано. Но вашим сиротам и вдовам отравит сознание оно. Ни слова о прежнем или новом не вымолвит слабый язык. Смирившись, привыкнуть к оковам заставил вас грозный старик. Дадули. Я понял, как будто. Начнем же. Успеем. Всегда. Как годы влачатся минуты, минутами стали года. Но налиты наши стаканы, осушим их вместе до дна. Быть может, закроются раны святым врачеванием вина. Эй, музыки!
золотом сверканье моих полуночных огней. Топите остатки мечтания о бренной столице своей. Ненужную память оставьте, пробывшую вашу страну, и бешеной пляской прославьте владыку земли сатану. Танцуют ящеры, динозавры и скелеты в масках. Золушка пляшет с критиком, Снегурочка с политиком. Площадка для танцев окаймлена красной лентой. Свист и принц отходят в сторону. Ты что-нибудь, батя, заметил? Быть может, немного, земляк. Не люди ведь, гадины эти. И странный у каждого знак. А смотрят, как будто иуды с сексотами в них пополам. Сорваться бы надо отсюда, или тут же заначиться нам. Но я не один здесь. Ай, Марьяну по новой найдем до зари. Я с этой одной не расстанусь. Так с нею на пару. Гори! Свист по стенке залезает на шкаф, потом перебирается на металлическую люстру и пытается на ней укрыться от художника. К принцу подходит Золушка. Я танцами и музыкой пьяна. Как весело, легко на этом бале. Но вы печальны. Выпейте вина. Вам не странно то, что мы узнали про старика? Оставьте. Вам всегда опасности несбыточные снятся. А почему над нами борода какого-то былого святотатца? А почему за алой чертой танцуют танго гады и скелеты? Кто наш хозяин? Гений? Вор? Святой? Я ни на что не нахожу ответа. Я понял все. Мы заперты во мгле. Назад и вбок отрезаны дороги. Безбожный Карло, живший на земле, источник нашей боли и тревоги. Белесая струится борода со строк несчетных лживых толкований. Его рабы, а наши господа хотят для нас лишь боли и страданий. Но и они в таком же полусне. Они, как мы, бессильны перед снами. И Карло сам покорен сатане, царящему над ними и над нами. Праздник мне испортили совсем. Не верю вам. Кошмары мне постыли. Я не хочу вас слушать. Буду нем. Ей не понять, а я помочь бессилен. Послушайте, пойдемте танцевать. Нет, посидим. Возьмите папиросу. Я вас люблю. Мне трудно рассказать, как я люблю ваш рот
и вашу косу, и блеск очей под змейками бровей, струящихся на светлом атласе прекрасной кожи. Сегодня же вы станете моей, и прошлого никто отнять не сможет. Нет, что вы? Погодите! Так легко, не видят нас. Оставьте! Нет, не надо! Нет, только завтра! Завтра далеки. Вам будет за терпение награда. Ты говоришь мне завтра. Завтра рок. Играть иначе будет нами всеми. Во всех мирах грядущим правит Бог. В его руке стремительное время. Он дал нам час, пьянящий, как вино, как Дантов ритм, неповторимый. Решись, или мгла вползет в окно, а радость унесется мимо. Я не хочу. Не ждет беда. Теперь же, тут же. Никогда. Я не хочу. Не надо, милый. Зачем? В глазах у вас укор. Смиритесь перед женской силой. Оставим этот разговор. Мне жаль, что я обманут дважды. И каждый раз мне жаль вдвойне. Я нес вам пить, вы не имели жажды. Я пить просил, вы отказали мне. У стола собрались художник, Снегурочка, политик и критик. Их затянулась болтовня. Я чую наступление дня. Подай лишь знак, и мы начнем. Пока нельзя. Они вдвоем. Его сумею отвести, ее сумею обольстить. А мы наточим острие и, торжествуя, поглядим, какое сердце у нее дрожит в трепещущей груди. Сейчас залою чертой скамье недолго быть пустой. Он сам отходит. Ну, вперед! Наш повелитель жертву ждет. Прекрасная дама. Я рада, мой канцлер, приветствовать вас, но с принцем мне встретиться надо. Он встретит раскаянным вас. Пойдемте со мною. За этой чертою откроются вам на ваши сомнения ответы и радость сметенным сердцам. Мгновенная ваша досада, как влага на чистом песке, бесследно исчезнет. Я рада довериться вашей руке. Оба входят в алый круг. О, принц мой! Что, придворный капеллан? Закат сгорел. Наступит час восхода. Седобородый тянется туман. В нем высится гигант седобородый. Над улицами стонут провода, что город Слаб. Неравен поединок.
И плещется по ветру борода из мертвенно искрящихся снежинок. Чего вам ждать теперь? Не вам тягаться с мощным великаном. Искрится снег по площадям, по ветру плещется туманом. Он побеждает в этот час, и нет конца его державе. Зачем шептать вам куб де грас, коль так легко воскликнуть аве? А там, смотрите, голубки уже клевать собрались зерна. Ее туманятся зрачки. Она во всем ему покорна. Жалеть не стоит. Все равно вам не вернуть дневного счастья. Ночная мгла, вползя в окно, легла на нас жестокой властью. Я вам ночное счастье дам. Я вам Снегурку дам взамен. Я вам дам все. Продайтесь нам и смело называйте цену. Ночное небо в синих переливах, лиловый снег на статуе Петра. Вот новый рай для двух сердец счастливых, как демоны, боящихся утра. А я считаю дни жестокой власти, и с каждым новым, крепче и сильней, люблю неограниченное счастье, ненагражденной верности моей. Ах так, тогда другой расчет. Вталкивает принца в волшебный круг, куда политик уже ввел Золушку, и вошли Снегурочка с черным котом и художник. Девица здесь. Готов ли кот? Давно готов. Лишь мыши ждет. Пора. Разверзнись небосвод, засмейся, бешеная луна, восстань со дна подземных вод, не возвратившийся назад. Прими даяние, сатана, от верных чад. Золушку бросают на скамью. Принца отталкивают. Свист наблюдает с люстры. Снегурка подносит кота, он раздирает когтями грудь Золушки. Из груди выпадает жаба. Сердце в груди. О, гады, палец им в лоб. Гряди, гряди, гром, гром. Люстра с Ванькой Свистом падает на скамью и раскалывает ее вдоль так, что один из отколов с острым концом. Засыпались! Он принял! Он принял! Он принял! Он принял! Он принял!
скамья из осиновики. Мы спасены. С дороги, волхвы, колдуны, сатанисты! Зову вас на битву, рабы сатаны! Волку! Поладимте миром! Не мир вам, а острый осиновый кол! Других разговоров не будет с вампиром! Хозяин, видать, подзашел. Достанут огнями могильные чары, достанет живое добычей огня. Спаси меня, милый, из дебри кошмара! Достанут огнями могильные чары, достанет живое добычей огня. Погибнешь ты раньше ее и меня! Принц ударяет художника в грудь осиновым обломком скамьи. Я таю, я вся изливаю, я воздух и сон. Мне душно! А я разрываю тенета пространства и узы времен. Александровский сад. Лето, раннее утро. В аллее принц, Золушка, Ванька Свист. Рядом с ними политик и критик в монашеских одеждах. Не верьте себе и былому. Вам чудилось, снилось, вы были в бреду. Мы просто бредем по аллее знакомой, бездумно гуляя в зеленом саду. Мы нежимся в волнах прозрачного света, как будто бы век не встречались с тьмой. Постойте, откуда явилось лето? Ведь мы здесь вчера еще были зимой. Забудьте о прежнем. Усталые вежды смежил вам на миг лишь томительный бред. Откуда взялись и такие одежды? Как будто из недр незапамятных лет. Но... Довольно нам вкручивать, старая сука! И ты не смывайся! Оттопай сюда! Но только смотрите, не лгите ни звука! Простите меня, господа, я все расскажу вам. Мы смертную клятвой навеки служить обещались тому, кто хочет владеть непосеянной жатвой, кто робкие души ввергает во тьму. Сердца только брал он из наших даяний, тела становились добычей гробов. Доселе никто не избегнул терзаний и гибели черной от наших зубов. Казалось, минуты, как вечность тянулись, и вот за полночи полгода прошло. Случилось чудо. Вы к жизни вернулись. Погиб наш учитель, лелеявший зло, владевший заветными тайнами смерти и чарами ветра, воды и огня. Его не отпустят жестокие черти. Но вы отпустите его и меня. Мы слабы, Бессильны, бездомны, безвольны. теперь мы навеки покинуты злом. Нам стыдно. Нам страшно. Вам будет и больно. Обоих сейчас познакомлю с холодом.
О, милый, спаси их. Моя Сандрильона, оставим их грязной и гнусной судьбе. Ты видишь, что ангел склонился с колонны, чтоб первым из всех улыбнуться тебе. Ты слышишь, как липы шуршат по аллеям листвой и ветвями веселый привет. Скажи мне, ужель мы с тобой пожалеем о гибельной ночи, минувшей как бред? Как долго мы были покорными бреду, у нас отнимавшему наши права. Лишь ныне мы смеем прославить победу творящего души и плоть божества. Я свету и радости стала причастна. Я чту божество, сотворившее плоть. О, принц мой, и мига не трать понапрасну, часы нам нечасто дарует Господь. Вы слушали спектакль «Волшебные папиросы» по пьесе Льва Гумилева. Режиссер-постановщик Александр Валенский, авторские ремарки читал артист Владимир Корецкий. В ролях Елена Дробышева, Эльвира Бруновская, Андрей Фомин, Степан Бубнов, Борис Иванов, Александр Кутепов, Владимир Сальников. Музыкальное оформление Павла Райгородского. Звукорежиссер Альфия Кутуева. Звукооператоры Марина Бельцова, Неля Аршинова, Татьяна Стальнова, Марина Лопыгина. Ассистент режиссера Елена Садкова.